Мне быть бы деревом в лесу. Мне быть бы деревом в лесу, травинкой на поляне, дождем, что облака несут, кораллом в океане, парною пашнею весной, осенним сладким садом, в июле тучей грозовой, зимою звонким градом. Лишь так на свете стоит жить, частицею природы, чтоб мог весь мир тебя любить, не проклиная годы, добро и радость раздавать, но все-таки при этом себя совсем не потерять, как прежде, быть поэтом.